Перемирие объявлено, но война продолжается. Иран атаковал Эмираты, Кувейт и Бахрейн. В ответ атакован нефтезавод в Иране. Трамп называет перемирие большим днем для мира в мире. Анонсировал начало мирных переговоров. Но, кажется, договариваться готовы о разном. Хексет объявил о победе в Иране с большой буквы «П». Вашингтон-Пост пишет, что министр войны очень сильно приукрашивал достижения в докладах Трампа. Мир рад перемирию с Ираном, но, кажется, не верит в его прочность. Что говорят лидеры? Трамписты смогли удержать округ, отвергнутый президентом Марджори Тейлор Грин. Кто победил и чем знаменит? Миссия Артемида-2 возвращается на Землю. Астронавты звонят семьям, меряют давление и придумывают название кратерам на обратной стороне Луны. А теперь об этом подробно и по делу. Это один день. Подпишитесь, поставьте лайк этому видео и оставьте свой комментарий. Заранее спасибо и начинаем. Перемирие объявлено, но война продолжается. Иран атаковал нефтепровод, благодаря которому Саудовская Аравия поставляла нефть в обход Ормузского пролива, пишет Financial Times. Речь о нефтепроводе «Восток-Запад», по которому нефть доставляется из Персидского залива к Красному морю. По данным Financial Times, удар пришелся по одной из насосных станций 1200-километрового маршрута, который называют экономической артерией королевства. Атака произошла всего через несколько часов после того, как Иран и США объявили о прекращении огня. Объединенные Арабские Эмираты, Кувейт и Бахрейн зафиксировали ракетные и дроновые атаки с территории Ирана, несмотря на объявленное США и Ираном двухнедельное перемирие, сообщает Аль-Джазира. Министерство обороны ОАЭ заявило, что системы ПВО перехватывали ракеты и беспилотники, летевшие из Ирана. При этом в стране слышались взрывы. Армия Кувейта сообщила о нападении иранских дронов на стратегические нефтяные объекты, электростанции и заводы по опреснению воды, что нанесло значительный ущерб инфраструктуре. По данным кувейтских властей, системы ПВО сбили 28 беспилотников, атаковавших страну в среду утром. Министерство внутренних дел Бахрейна отметило, что дроны были запущены через несколько часов после объявления США о прекращении огня. В результате падения обломков 2 человека получили ранения, несколько домов пострадали. В свою очередь, в Иране атакован один из нефтеперерабатывающих комплексов в Лаване. Соединенные Штаты Америки и Иран заключили двухнедельное перемирие. Президент Дональд Трамп назвал соглашение большим днем для мира в мире. Большой день для мира в мире. Иран хочет, чтобы это случилось. С них уже достаточно. Точно так же, как и всем остальным. Соединенные Штаты Америки будут помогать с накопившимся трафиком в Ормузском проливе. Будет много позитивных действий. Будут заработаны большие деньги. Иран может начать процесс восстановления. Мы будем завозить и поставки все, что нужно, и просто оставаться на месте, чтобы убедиться, что все проходит хорошо. Я уверен, что так и будет. Так же, как мы сейчас переживаем это в Соединенных Штатах, это может стать золотым веком Ближнего Востока. Трамп отметил, что считает задачи США выполненными. Хотя и пришлось изменить заявленные цели Вашингтона в ходе конфликта. Вот как Трамп видит дальнейшее развитие событий. Соединенные Штаты будут тесно сотрудничать с Ираном, который, как мы определили, проходит процесс, который станет очень продуктивной сменой режима. Обогащения урана не будет, а США совместно с Ираном извлекут и уничтожат все глубоко зарытые бомбами Б-2 ядерные пыльные отложения. С момента атаки ничего не было тронуто, и все находится под очень строгим спутниковым наблюдением — космические силы. Мы также ведем переговоры с Ираном о снятии тарифов и санкций. Многие из 15 пунктов уже согласованы. Благодарю за внимание к этому вопросу. Сегодня утром по восточному времени США президент Трамп раздал несколько интервью американским СМИ. В них он допустил создание совместного предприятия с Ираном для контроля Ормузского пролива. Также Трамп заявил, что американские силы останутся в регионе для обеспечения будущих договоренностей. По его словам, мирные переговоры могут начаться уже в пятницу и пойти очень быстро. Трамп также подтвердил, что Китай сыграл важную роль в контактах с Ираном. Перемирие рассчитано на 2 недели. Вот как прокомментировал договоренности президент Ирана Масуд Пезешкиан. Прекращение огня с принятием общих принципов, желаемых Ираном, стало плодом крови нашего великого мученического лидера Хаминеи и достижением присутствия всего народа на местах. С сегодняшнего дня мы будем оставаться едиными, будь то в дипломатической сфере, в области обороны, на улицах или в сфере оказания услуг. По данным CNN, администрация Трампа готовится к возможным личным переговорам, которые, вероятно, пройдут в Исламабаде. В соглашение также вовлечен Израиль, который приостановит бомбардировки Ирана, сообщил офис премьер-министра Биньямина Нетаньяху. При этом, как утверждает Пакистан, Ливан также должен быть частью перемирия, тогда как Трамп о нем не упомянул.
Министр иностранных дел Ирана Аббас Аракчи заявил, что в случае прекращения атак со стороны США и союзников иранские операции будут остановлены. В ответ на братскую просьбу премьер-министра Шарифа, выраженную в его твите, и принимая во внимание просьбу США о переговорах на основе их предложения из 15 пунктов, а также заявление президента США о принятии общей структуры иранского предложения из 10 пунктов в качестве основы для переговоров, настоящим от имени Высшего Совета национальной безопасности Ирана заявляю, если атаки на Иран будут прекращены, наши мощные вооруженные силы прекратят свои оборонительные операции. В течение 2 недель безопасное прохождение через Ормузский пролив будет возможно при условии координации действий с вооруженными силами Ирана и с учетом технических ограничений. Иранская армия организует безопасный проход судов через Ормузский пролив на время перемирия. По данным Tasnim News Agency, Иран и Оман планируют взимать транзитные сборы с судов, средства от которых будут направлены на восстановление инфраструктуры. Верховный Совет национальной безопасности Ирана назвал перемирие устойчивым поражением США и предупредил, что малейшая ошибка со стороны противника будет встречена полной силой. Что касается условий перемирия, Аббас Аракчи отметил, что Вашингтон принял общий каркас плана Ирана из 10 пунктов как основу для переговоров, а Иран рассматривает предложение США из 15 пунктов, которое включает запрет на создание ядерного оружия, передачу высокообогащенного урана, ограничение оборонных возможностей, прекращение деятельности региональных прокси-групп и открытие Ормузского пролива. Другие предполагаемые пункты включают признание права Израиля на существование. Трамп в интервью France Press подчеркнул, что уран Ирана будет под полным контролем, и это стало одним из условий заключения перемирия. Израиль поддерживает решение президента США Дональда Трампа приостановить удары по Ирану на 2 недели, однако заявил, что режим прекращения огня не распространяется на Ливан. Израиль поддерживает решение США при условии, что Тегеран немедленно откроет проливы и прекратит атаки на Соединенные Штаты, Израиль и страны региона. Заявление канцелярии премьер-министра, среда, 8 апреля 2026 года. Израиль поддерживает решение президента Трампа приостановить удары по Ирану на 2 недели при условии, что Иран немедленно откроет проливы и прекратит все атаки на США, Израиль и страны региона. Израиль также поддерживает усилия США по обеспечению того, чтобы Иран больше не представлял ядерной, ракетной и террористической угрозы для Америки, Израиля, арабских соседей Ирана и всего мира. Соединенные Штаты сообщили Израилю, что привержены достижению этих целей, разделяемых США, Израилем и региональными союзниками Израиля в предстоящих переговорах. 2-недельное прекращение огня не распространяется на Ливан. Впрочем, не все в Израиле смотрят на перемирие с Ираном с оптимизмом. Вот комментарий бывшего премьер-министра Израиля Яира Лапида в соцсети X. Такого дипломатического провала в нашей истории не было. Израиль даже не находился за столом переговоров, когда принимались решения, касающиеся ядра нашей национальной безопасности. Армия выполнила все, что от нее требовали, общество проявило удивительную стойкость, но Нетаньяху потерпел политический и стратегический провал, не достиг ни одной из целей, которые сам себе ставил. Потребуются годы, чтобы исправить дипломатические и стратегические последствия, которые Нетаньяху создал из-за высокомерия, небрежности и отсутствия стратегического планирования. На брифинге в Пентагоне военный министр США Пит Хексет заявил, что Ормузский пролив открыт, и американские военные обеспечат соблюдение Ираном режима прекращения огня. Президент Трамп создал этот момент. Иран умолял о прекращении огня, и мы все это знаем, как президент написал в соцсети Truth сегодня утром. Большой день для мира во всем мире. Иран хочет, чтобы это произошло. Они с этим покончили. Операция Epic Fury была исторической и сокрушительной победой на поле боя. Настоящая военная победа с большой буквы «П». По любым меркам, Epic Fury уничтожила иранские вооруженные силы и сделала их боеспособными лишь в ограниченной степени на долгие годы. Они больше не смогут строить пусковые установки для ракет или беспилотники. То немногое, что у них осталось, зарытое в бункерах. Это все, что у них есть. Они могут еще стрелять. Мы знаем, что их командование и управление настолько разрушены, что они не могут нормально общаться и координироваться, поэтому отдельные выстрелы могут быть. Но это было бы крайне неразумно. Они больше не могут строить ракеты, пусковые установки или беспилотники. Их заводы разрушены дотла, они отброшены в историческом масштабе. Видите, как Иран отказался от наших условий? Следующими целями стали бы их электростанции, мосты, нефтяные и энергетические объекты, которые они не могли бы защитить и которые невозможно было бы реально восстановить. Это заняло бы десятилетия. А мы были готовы. Они не могли этого защитить. Президент Трамп имел власть за считанные минуты парализовать всю экономику Ирана. Но он выбрал милосердие. Он пощадил эти объекты, потому что Иран принял прекращение огня под огромным давлением. Больше нет угрозы. Не при нашем контроле. Этот новый режим исчерпал все варианты и время.
Поэтому они заключили сделку. Они знают, что это соглашение означает, что они никогда не будут обладать ядерным оружием по условиям договора. Любой ядерный материал, который у них есть, незаконно, будет удален. Извините, любой материал, который им не следует иметь, будет удален. Сейчас их пыль глубоко зарыта и находится под круглосуточным наблюдением. Президент с самого начала ясно дал понять, ядерного оружия у Ирана не будет. Точка. Другие президенты это говорили. Президент Трамп сделал. Никогда не смея сталкиваться с нами лицом к лицу, они думали, что могут истощать Америку безнаказанно. Но они получили урок. Что происходит, когда пытаешься сражаться напрямую? Даже когда им немного повезло, один раз за 40 дней и 2 наших пилота были сбиты, они не смогли удержать их в дерзкой 14-часовой операции по спасению. 7 часов днем и 7 часов ночью. Оба пилота были спасены без потерь, не один раз, а дважды. Дневной рейд прямо через середину их страны с войсками на земле. Полуночный рейд прямо через середину их страны с войсками на земле. Потерь американских нет. Иранцы унижены и деморализованы. Мы контролируем их судьбу, а не они нашу. Именно поэтому они сели за стол переговоров. Отличная работа. Будьте бдительны и готовы. И нашим израильским союзникам спасибо за смелость, компетентность и готовность быть союзниками на этом поле боя. Остальной мир и остальные так называемые союзники увидели, что такое настоящие возможности. Им стоит сделать выводы. Наши войска, американские бойцы заслуживают признания за этот день. Но вся слава принадлежит Богу. Десятки тысяч вылетов, дозаправок и ударов осуществлены под защитой божественного провидения. Огромные усилия с чудесной защитой. Приятель 44 Браво говорит за всех нас. Бог велик. Президент Дональд Трамп продолжает представлять войну с Ираном как полную победу, утверждая, что США действуют невероятно успешно. Министр обороны Пит Хексет заявил, что Тегеран был опозорен и унижен американскими войсками. Однако, по мнению журналистов The Washington Post, Трамп мог получать искаженные данные о ходе войны с Ираном. В сегодняшнем материале издания говорится, что министр обороны Пит Хексет предоставлял чрезмерно оптимистичные оценки операции. Внутри администрации, по данным издания, растет обеспокоенность, что такие доклады не отражают реальную ситуацию. По словам чиновников и аналитиков, успешная, но хаотичная миссия по спасению стала самым наглядным подтверждением того, что заявления Хексета о господстве в воздухе серьезно преувеличены. Один источник из администрации отметил, Пит не говорит президенту правду. В результате он повторяет вводящую в заблуждение информацию. Военные аналитики отмечают, что США действительно значительно ослабили военно-морские силы, ВВС и стационарные ракетные и радарные объекты Ирана. Однако потеря F-15 демонстрирует разницу между превосходством в воздухе и полным господством. Американские самолеты вынуждены действовать на большой высоте, чтобы избежать угрозы переносных ракет, а заявление Хексета о полном контроле расходится с мнением главы Объединенного комитета начальников штабов генерала Дэна Кейна. Пентагон и Белый дом отрицают искажения со стороны Хексета, утверждая, что президент был полностью информирован и готов к любой ситуации. В то же время эксперты указывают, что заявления о снижении числа запусков ракет и дронов Ирана не отражают всей картины. Иранская сторона меняет тактику, делая ставку на эффективность и точность ударов, а не на их количество. В результате 7 американских военнослужащих погибли в ответных атаках Ирана, еще 6 при аварии заправки в воздухе. Если Иран готов вести переговоры с Соединенными Штатами добросовестно, то соглашение о прекращении конфликта на Ближнем Востоке возможно, заявил вице-президент США Джей Ди Венс, выступая в Будапеште перед студентами коллегиума Матиаса Корвинуса. По сути, президент предъявил Ирану ультиматум. Откройте Ормузский пролив, прекратите держать мировую экономику в заложниках, и мы заключим перемирие. Именно к такому соглашению мы пришли прошлой ночью. Иранцы согласились открыть пролив, а Соединенные Штаты и наши союзники согласились прекратить нападение. Это и составляет основу этого хрупкого перемирия, которое действует уже от 8 до 12 часов. С одной стороны, реакция различных кругов Ирана позитивная. Министр иностранных дел заявил, что они согласны с условиями США, заключат перемирие, проведут переговоры, откроют Ормузский пролив и посмотрят, удастся ли достичь более конструктивного соглашения в будущем. Но с другой стороны, в социальных сетях и в их системе есть люди, которые лгут о достигнутом военном прогрессе и характере перемирия. Поэтому я подчеркиваю, это хрупкое перемирие. Президент США поручил всей переговорной команде, госсекретарю и специальному посланнику Стиву Виткофу добросовестно работать над соглашением. Если иранцы будут сотрудничать искренне, мы сможем заключить сделку. Если же они будут лгать, препятствовать даже хрупкому перемирию, они быстро поймут, что у нас по-прежнему есть военные, дипломатические и экономические рычаги влияния. Президент велел нам не использовать эти инструменты, а сесть за стол переговоров. Но если они не сделают то же самое, им станет ясно, что президент не шутит. Он нетерпелив. Чтобы добиться
добиться прогресса, мы должны вести переговоры добросовестно. И если иранцы сделают то же самое, соглашение возможно. В конечном итоге все зависит от них, и я надеюсь, они примут правильное решение. А вот как отреагировали на сообщения о перемирии США и Израиля с Ираном правительства разных стран? Китай приветствует заявление соответствующих сторон о достижении соглашения о прекращении огня. Мы поддерживаем посреднические усилия Пакистана и других стран. Китай последовательно призывал к скорейшему прекращению огня и боевых действий, урегулированию споров политическими и дипломатическими средствами с конечной целью достижения прочного мира и стабильности на Ближнем Востоке и в Персидском заливе. Китай также предпринял собственные усилия в этом направлении. С начала войны с Ираном Китай активно работает над продвижением мира и добивается прекращения боевых действий. Министр иностранных дел Ван И провел 26 телефонных разговоров с министрами иностранных дел соответствующих стран. Специальный посланник Китая по вопросам Ближнего Востока курсирует между Ближним Востоком и странами Персидского залива. А Китай и Пакистан совместно выдвинули инициативу из 5 пунктов по восстановлению мира и стабильности в Персидском заливе и на Ближнем Востоке. Как ответственная крупная страна, Китай продолжит играть конструктивную роль и вносить позитивный вклад в восстановление мира и стабильности в Персидском заливе и на Ближнем Востоке. Мы приветствуем достигнутое прекращение огня и надеемся, что оно приведет к устойчивому миру в Западной Азии, как мы постоянно выступали ранее. Деэскалация, диалог и дипломатия необходимы для скорейшего завершения продолжающегося конфликта. Конфликт уже вызвал огромные страдания людей и нарушил глобальные поставки энергии и торговые сети. Мы ожидаем, что будет обеспечена беспрепятственная свобода навигации и глобальный поток торговли через Ормузский пролив. Кроме того, я также хотел бы добавить, что Индия всегда была сторонником мира. Мы приветствуем все шаги, которые ведут к миру и стабильности. Надеемся, что это развитие ситуации в Западной Азии также будет способствовать усилиям по установлению мира в Украине. Я приветствую двухнедельное прекращение огня, о котором США и Иран договорились прошлой ночью. Это приносит столь необходимую деэскалацию. Я благодарю Пакистан за посредничество. Теперь крайне важно, чтобы переговоры о долгосрочном решении этого конфликта продолжались. Мы продолжим координировать действия с нашими партнерами в этих целях. Я приветствую объявление Соединенными Штатами и Ираном о двухнедельном прекращении огня. Я призываю все стороны соблюдать его условия, чтобы добиться устойчивого мира в регионе. Европейский Союз готов поддержать текущие усилия и остается в тесном контакте со своими партнерами в регионе. Я благодарю Пакистан и все другие стороны, участвовавшие в содействии этому соглашению. Соглашение США и Ирана о прекращении огня — это шаг назад от опасной черты после недель эскалации. Оно создает столь необходимую возможность снизить угрозы, остановить ракетные удары, возобновить судоходство и открыть пространство для дипломатии, направленной на достижение долгосрочного соглашения. Ормузский пролив должен вновь быть открыт для прохода. Я поговорила с министром иностранных дел Пакистана Ишаком Даром и поблагодарила его за обеспечение этого первоначального соглашения. Дверь для посредничества должна оставаться открытой, поскольку коренные причины войны остаются нерешенными. Европейский Союз готов поддержать эти усилия и находится в контакте с партнерами в регионе. Сегодня я обсужу этот вопрос в Саудовской Аравии. Это позитивная новость. Мы уже некоторое время призываем к деэскалации. Мы хотим увидеть урегулирование конфликта. Возможность нанесения ущерба гражданской инфраструктуре в Иране была крайне резким заявлением. И кроме того, последствия эскалации с ответной реакцией Ирана привели бы к еще большему глобальному экономическому ущербу. Мы уже наблюдаем значительное влияние войны, которая происходит на другом конце мира, но оказывает воздействие на австралийцев здесь, так же, как и на граждан по всему миру. Я не считаю уместным использование подобной риторики со стороны президента Соединенных Штатов, и думаю, что это вызывает определенную обеспокоенность, которая и наблюдается. Премьер-министр Японии Санае Такаичи этим утром поговорила по телефону с президентом Ирана Масудом Пезешкианом. Как сообщила Такаичи, они разговаривали по телефону 25 минут. Такаичи призвала Пезешкиана как можно скорее снизить напряженность на Ближнем Востоке и обеспечить безопасность судов, проходящих через Ормузский пролив. Я подчеркнула, что Ормузский пролив является жизненно важной артерией глобальной логистики и представляет собой общественное благо мирового масштаба. Я потребовала незамедлительно обеспечить безопасность всех судов, включая суда, связанные с Японией, которые проходят через этот регион. Кроме того, я согласилась поддерживать тесную связь с президентом Пезешкианом. Правительство Японии активно развивает свои дипломатические усилия в тесной координации с международным сообществом. Вчера я также провела телефонный разговор на высшем уровне с президентом Объединенных Арабских Эмиратов. Мы продолжим проявлять инициативу в продвижении этих усилий на всех уровнях, включая меня лично. Кремль приветствовал двухнедельное прекращение огня, согласованное между Соединенными Штатами и Ираном.
Мы с самого начала говорили о необходимости скорейшего перевода этой эскалации в мирное русло, скорейшего перевода все на трек политико-дипломатических контактов, переговоров. В этой связи, конечно, на фоне вчерашних достаточно жестких заявлений с разных сторон, которые вызвали немало эмоций в мире, мы, конечно, с удовлетворением восприняли эти новости о перемирии и приветствуем решение не идти дальше по пути вооруженной эскалации. Тем более не наносить удары по мирным объектам, по объектам экономики страны Ирана. Мы считаем это очень важным. Мы надеемся, что, как сообщают средства массовой информации, в ближайшие дни состоятся прямые контакты иранской и американской делегаций, что позволит продолжить дальше мирное обсуждение. И каждая сторона сможет отстаивать свои интересы не путем вооруженного вмешательства, а за столом переговоров. Также Дмитрий Песков заявил, что Россия надеется, что у Соединенных Штатов теперь будет время и возможности для возобновления трехсторонних мирных переговоров по Украине. В целом это не совсем взаимосвязанные процессы, они опосредованно связаны только тем, что сейчас американские переговорщики заняты иранскими делами. Надеемся, что уже в обозримой перспективе у них будет больше времени и больше возможности встречаться в трехстороннем формате. Мы этого ждем, и мы по-прежнему очень высоко ценим миротворческие усилия американских переговорщиков и лично президента Трампа на украинском треке. Выступая в начале заседания Совета обороны Франции, президент Эммануэль Макрон приветствовал прекращение огня между Ираном и США, но предупредил, что ситуация в Ливане остается критической и должна быть включена в мирное соглашение. Спустя несколько часов после объявления о прекращении огня, которое я здесь приветствую, и которое, насколько информация является точной, в настоящее время соблюдается на местах, и мы действительно ожидаем в ближайшие дни и недели, что оно будет полностью соблюдаться по всему региону. Мы неоднократно говорили об этом с самого начала этого конфликта. Уже почти 40 дней. Именно посредством переговоров мы можем обеспечить гарантии безопасности, необходимые для стабильности во всем регионе. Поэтому объявление о прекращении огня — это очень хорошая новость. Что касается Ормузского пролива, Иран объявил о своей готовности вновь открыть его, что является позитивным развитием. Мы уже несколько недель работаем над мобилизацией наших партнеров в Азии, Европе и в регионе. В настоящее время около 15 стран мобилизованы и участвуют в планировании под руководством Франции, чтобы обеспечить реализацию строго оборонительной миссии в координации с Ираном, когда условия позволят, с целью содействия возобновлению морского судоходства. Что касается Ливана, который на данный момент также включен в прекращение огня, что является хорошим и даже необходимым обстоятельством, и где в последние часы удары прекратились, ситуация остается критической. Двухнедельное перемирие между США и Ираном, объявленное Дональдом Трампом, дало лишь тактическую передышку, но не решило ни одной из ключевых причин войны. Об этом пишет издание The New York Times. Издание констатирует, что объявленное перемирие с Ираном может подпитывать веру Трампа в то, что тактика, которую он усвоил в мире недвижимости Нью-Йорка, игнорировать старые договоренности и выдвигать максималистские требования, работает и в геополитике. Однако, несмотря на резкую риторику и угрозы, фундаментальные противоречия между Вашингтоном и Тегераном остаются прежними. Среди них ядерная программа Ирана, сохранение власти теократического режима и контроль над Ормузским проливом. Более того, именно этот контроль, по оценке аналитиков, стал одним из главных итогов конфликта. Тегеран не только его не потерял, но и усилил. Это означает, что ключевой энергетический маршрут мира теперь фактически находится под прямым влиянием Ирана. Перемирие позволило временно стабилизировать рынки и восстановить поставки нефти. Однако стратегически ситуация стала даже более нестабильной. Союзники США в Персидском заливе увидели свою уязвимость перед ракетами и дронами, а внутри самих Соединенных Штатов усилился политический раскол вокруг войны. Иран, несмотря на тысячи ударов, сохранил военный потенциал и способность вести асимметричную войну, от блокировки поставок нефти до кибератак. При этом его переговорная позиция остается жесткой. В предложенном плане сохранение права на обогащение урана
вывод американских войск и снятие санкций. Аналитики подчеркивают, разрыв между позициями сторон настолько велик, что его невозможно преодолеть за 2 недели. Для сравнения, переговоры по ядерной сделке 2015 года при Бараке Обаме заняли более 2 лет. В результате перед Дональдом Трампом стоит более сложная задача. Не только добиться долгосрочного мира, но и доказать, что эта война вообще имела смысл. Пока же существует риск, что ее итогом станет ситуация худшая, чем до начала конфликта. Объявленное Дональдом Трампом 2-недельное перемирие с Ираном – это лишь пауза в боевых действиях, а не полноценный мир, считают аналитики. Эксперт из Университета Нового Южного Уэльса Джессика Геновер отмечает, решение отражает понимание того, что эскалация не приведет к смене власти в Тегеране, как рассчитывали ранее. Я думаю, причина, по которой мы наблюдаем это сейчас, отчасти в том, что президент Трамп, очевидно, понял. Эскалация против иранского режима не приведет к его краху в краткосрочной или среднесрочной перспективе, как он, возможно, надеялся. Поэтому, как мне кажется, в последние дни мы видим, что президент Трамп ищет путь, который позволит американским военным выйти из войны с Ираном, но при этом представить это как своего рода победу США или победу, условно говоря, мира. Как вы понимаете, президент Трамп, вероятно, хотел бы представить это американскому народу именно так. С другой стороны, иранский режим, безусловно, сумел выстоять и продолжает существовать. Поэтому они также понимают, что находятся под давлением, и что бесконечная, непрерывная эскалация тоже ни к чему их не приведет. Я думаю, что мы видим, как обе стороны понимают, что им, вероятно, необходимо прекращение боевых действий в этом военном столкновении. Но при этом обе стороны хотят представить это как победу и успех. Поэтому ситуация довольно шаткая. Думаю, это, вероятно, приведет к прекращению боевых действий, но вряд ли приведет к полноценному соглашению, которое действительно удовлетворит все требования как администрации Трампа, так и иранского режима, потому что позиции сторон все еще слишком далеки друг от друга. Пока еще рано делать выводы. В регионе все еще остается большое количество американских войск, поэтому еще предстоит увидеть, решит ли президент Трамп на каком-то этапе пойти на эскалацию, включая введение сухопутных сил. Я бы этого не исключала, пока мы не увидим вывод американских морских пехотинцев из региона. И только тогда можно будет говорить о более долгосрочном и устойчивом прекращении огня. Сопротивление США — это часть базовой идентичности иранского режима. Поэтому я не думаю, что существует какой-либо сценарий, при котором руководство Ирана скажет: «Да, мы действительно хотим прийти к соглашению с США и готовы к компромиссу». Они будут подавать это в рамках нарратива об иранском сопротивлении и иранском успехе. Поэтому, я думаю, мы, вероятно, увидим продолжение этой ситуации. Но без более серьезного соглашения, что означает, что иранский режим, скорее всего, сохранит значительный контроль над Ормузским проливом и рычаги влияния, связанные с ним. Я думаю, что рост цен на топливо и другие ресурсы никуда не исчезнет. Он может немного снизиться, но повышение цен все равно сохранится. В результате этого одно из последствий для Трампа — серьезный ущерб отношениям с лидерами стран Персидского залива, которые он пытался выстраивать. И теперь им будет сложно, поскольку они ограничены внутренним общественным мнением, которое, вероятно, не поддержит сближение в этом направлении. Я думаю, Трамп понимает, что подавляющее большинство американского общества, включая значительную часть его базового электората, не поддерживает длительные войны за рубежом. Поэтому он понимает, что у него ограниченный временной ресурс для продолжения этого курса при сохранении поддержки своей базы. Как только наступит такое прекращение боевых действий, я не уверена, что президент Трамп будет нести серьезные внутриполитические издержки среди своих сторонников, если сможет представить происходящее в Иране как военную победу США. Власти Германии заявили, что Берлин будет тесно сотрудничать с партнерами для полного прекращения боевых действий в Персидском заливе. Правительство Германии приветствует тот факт, что США и Иран договорились о 2-недельном прекращении огня, как ясно дал понять канцлер сегодня утром в пресс-релизе. Соглашение является очень хорошей новостью для региона и за его пределами. Мы хотели бы поблагодарить всех, кто поддержал соглашение, в первую очередь, конечно же, Пакистан, сыгравший ключевую роль в этом посредничестве. Теперь цель должна заключаться в том, чтобы в ближайшие дни договориться о прочном прекращении войны по дипломатическим каналам. Такие переговоры служат защите иранского гражданского населения и обеспечению безопасности в регионе. Они могут предотвратить серьезный глобальный энергетический кризис. Федеральное правительство поддерживает дипломатические усилия и готово внести свой вклад. С этой целью оно находится в тесном контакте с США и другими партнерами.
Прекращение огня должно быть выполнено и соблюдено. Мы призываем Иран открыть Ормузский пролив сейчас, как было объявлено. Иран не должен продолжать угрожать международному морскому судоходству и должен также воздерживаться от дальнейших нападений на Израиль и страны Персидского залива. Германия внесет надлежащий вклад в обеспечение свободы судоходства в Ормузском проливе. Нам необходимо иметь реалистичные ожидания, потому что реализм необходим в нескольких отношениях. Во-первых, процесс прекращения огня сопряжен с большой неопределенностью. Мы все еще далеки от соглашения, и значительные неудачи возможны в любой момент. Во-вторых, возобновление работы Ормузского пролива потребует времени и не приведет к немедленному восстановлению ситуации до уровня февраля. Потребуется время, чтобы судоходство вернулось к довоенному уровню и чтобы стабилизировались поставки на мировом рынке. Республиканец Клей Фуллер победил во втором туре выборов в Конгресс США в Джорджии, оплоту поддержки Дональда Трампа. Выборы прошли во вторник, 7 апреля, после того, как ни один кандидат не набрал абсолютного большинства на специальных выборах 10 марта. Фуллер, бывший прокурор северо-западной Джорджии и бывший стипендиат Белого дома во время первого срока Трампа, получил поддержку президента и одержал победу над демократом Шоном Харрисом. Харрис пытался привлечь недовольных сторонников Трампа, но потерпел фиаско. Повторные выборы были вызваны отставкой Марджори Тейлор Грин в январе после конфликта с Трампом. Победа Фуллера укрепляет позиции республиканцев в Палате представителей. Сейчас в ней 217 республиканцев, 214 демократов, 1 независимый и 3 вакантных места. Демократическая партия, которая влила миллионы долларов в эту кампанию, влила ложь в эту кампанию. Но они не могут победить Дональда Трампа и никогда не смогут. Я считаю невероятно важным убедиться, что мы боремся за повестку президента, и если бы здесь победила партия демократов, это было бы полной трагедией для людей северо-западной Джорджии. Я знаю, что люди здесь хотят видеть продолжение этих политики и хотят, чтобы я боролся за них на Капитолийском холме. Экипаж миссии Артемида-2 готовится к возвращению на Землю. Космический корабль «Орион» покинул сферу влияния Луны и сейчас находится примерно в 229 тысячах миль от Земли. Сегодня астронавты проведут конференции со своими семьями и рутинные медицинские проверки. Вечером запланирован маневр коррекции траектории. На борту экипаж фиксирует лунные объекты и готовит предложения по их официальным названиям для Международного астрономического союза. Все данные миссии, относящиеся к лунной науке, будут архивированы и опубликованы в течение 6 месяцев после приводнения. Это все фотографии Луны, аудиофайлы и аннотации. В течение этих 6 месяцев мы также подготовим 2 отчета, которые будут опубликованы после миссии. Первый — отчет о научных операциях, описывающий структуру нашей команды и интеграцию с полетными операциями для выполнения целей миссии. Второй — предварительный отчет по лунной науке. Мы проанализируем все 10 научных задач миссии, чтобы понять, какие данные были получены по каждой из них, и подготовить сообщество для дальнейшего использования этих данных. В Новом Орлеане прошло световое шоу в честь миссии. Центральные здания города были подсвечены в национальные цвета Соединенных Штатов в честь вклада местного производства в программу «Артемис». Почти 90% деталей ракеты для полета к Луне были произведены на базе НАСА в Восточном Новом Орлеане. И город чествует этот вклад по мере того, как экипаж завершает историческую миссию и готовится к приводнению у берегов Калифорнии.